Роберт Иванович Рождественский. Отрывок из поэмы «Реквием». Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите слезы, горькие слезы. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье, пожалуйста. Помните, песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтобы запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам ведя корабли о погибших. Помните. Встречайте трепетную весну. Люди земли, убейте войну, прокляните войну. Люди земли, мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните!